Всем привет. В общем, стук этот стал больше проявляться. Ну вот. Сейчас вот тихо. А сейчас вот такой будешь ехать, когда вот дробленый бетон. О. Вот. Ой, слишком быстро. Ну, короче, на руле отдается этот стук. Походу это рулевая рейка. Потому что когда стоишь, рулем болтаешь, и она постукивает. Сильно стучит. О! Во, вот на этом месте было сильно стучало. О! В общем, кажется, рулевая колонка просто на руле дает. Ну, не колонка, а рулевая рейка. Вот едешь по такой. Как громыхает. Ничего, записался, 7 число. Будем решать, что они мне скажут. Блядь, новая машина, блин, 5000, блин. На той чере такого не было. Почему так его? О, смотрите, какой корень огромный. Отсюда не видно, наверное. Не видно. Здесь такое прям огроменное дерево такое. Плохо видно, короче. Да, громыхает хорошо. Ну, сейчас до 7-го еще раз болтается, еще больше. О. Ну, вот сейчас прям хорошо было слышно. В общем, как такие вот болячки у черри разные. Там был кардан нормальный, здесь гудит. Там рулевая рейка была нормальная. Здесь дребезжит. Вот такие вот дела. У каждой машины свои косяки.